Я здесь не 2. И не 3. И не 3. Стой, у кого тереть? И даже не 4. Вас 5. 5 читеров! О, Вы все кто такие? Отряд читеров! Лупа! Пупа, Жорик. Бобик и огурец. А он чё молчит? Лучше его не зли. Это с чего вдруг? Он самый главный. Самый крутой. Наш главарь. Что? Кого? Стоять! Вы что здесь все устроили? Чё?